друзья, сегодня 14 июня 2020 года. И вот смотрите, что я вам хочу показать. Вот мы сейчас видим, это все заросший луг. Люди перестали косить, и, в общем-то, этот луг зарос. Благодаря тому, что кабаны переносят там всякие фруктовые деревья, семена, там грушки, сливки. И вот мы сейчас выходим, я хочу показать. Это такой, видите, ровненький участок. Вот. Это семья бондаренок на своем сенокосе, в общем-то, выпилила вот эти вот сливки, грушки. Ну, потому что это их не сенокос. Более того, люди не повыжигали, как это многие делают, что, в общем-то, не решает вопроса, потому что отдельно стоящие кустарниковые растения остаются. А, в общем-то, взяли, выпилили и уже несколько лет косят. И вот, что я вам сейчас хочу показать. Вот посмотрите, сколько здесь цветет. Он уже, правда, немножко отцветает. Вот. Вот, посмотрите, пожалуйста, на вот это вот растение. Вот. Это по-русски шпажник. Вот. Дикий гладиолус. Или по-украински косарики болотные. И вот мы видим сейчас границы этого сенокоса. Вот, граница этого сенокоса. Вот она идет понад озером. И вот эта семья, как говорится, убрала кустарник и несколько лет уже здесь косит. И вот посмотрите, сколько здесь цветет шпажника. Сегодня немножко такая погода, гроза, наверное, скоро. И вот как выглядит вот этот вот замечательный луг. Да, он уже отцветает. Вот этот дикий гладиолус. Шпажник охраняется практически во всех странах Европы. В Украине в Красной книге. Более того, в Европе охраняется не просто он как таковой. Охраняются биотопы, где он растет. Вот мы с вами в Ероновском природном резервате, где очень ценное именно увлажнение этих лугов. И абсолютно нет никакого противоречия с местными жителями. Вот даже пример. Я там прошелся, там нигде шпажника нету. Он именно любит сенокосные луга. Люди дожидаются, это исторически, когда трава максимально вырастет. К этому времени шпажник отцветает и многие другие краснокнижные растения. И, в общем-то, здесь косятся. И так из года в год, тысячелетия. Конечно, сейчас говоря об этой газодобывающей деятельности, которая здесь планируется, ну, тревога за эту всю природу берется. Хочется, чтобы наши дети это все увидели. Даже не потому, что это нужно сохранить с точки зрения закона, а потому что это та среда, где мы выросли, где мы живем, что мы должны ценить и обязательно сохранить. Спасибо. С вами был Валерий Ловчиновский, Студенок.